Здравствуйте, я Александрова Милена из 5 Б класса. Физико-технический лицей имени Владимира Петровича Ларионова. Мария Прокофьевна Федотова. Сказка про Соболя и Горностая. Когда-то, говорят, Соболь да Горностай были большими друзьями. Жили по соседству, вместе охотились, мирно делили добычу – полевых мышей и куропаток. У них были одинаковые белоснежные шубки-шкурки, и поэтому они считали друг друга роднёй всех на свете. Пришло время им жениться. Каждый выбрал невесту, пошли дети. Жены часто ругали их, мол, не хватает еды. Соболь-мать ворчит на мужа. Горностаевых детей кормишь, а на свои проголодь живут. Горностаева мать пилит мужа, что тот своим детям внимания не уделяет. Словом, разругались друзья. Соболь шипит: «Я больше тебя добываю, а дети мои всегда голодные, потому что твои шустрее моих соболят объедают». Горностай кричит: «Да что ты говоришь? Твои дети крупнее и сильнее, моих обижают. Не хвастайся своими драными белками. Когда я в последний раз свалил лося, вы все съели, нам объедки достались. Вот я сейчас задам трепку твоим соплякам!» И погнался за соболятами. Соболь встал ему на пути, и началась драка. Горностай увертливый, Соболь ему только кончик хвоста ободрал, а Горностай вскочил на Соболя, вцепился в спинку и вонючей мускусной струйкой облил всего. От боли и омерзения Соболь забрался на дерево и, зацепив за сук, бросил со спины Горностая. Тот свалился на землю, забрал своих домочадцев и укрылся в норке. Соболь тоже жену и детей забрал на дерево и оттуда кричит: «Ты, вонючка, испортил мою белоснежную шубу, облил своей струей. Мне противен даже твой запах. Отныне не смей ко мне приближаться, а детей твоих увижу. Съем, берегись же меня!» «Ах ты! Наелся лосятины моей, нагулял жиру, да еще обзываешься! Ты искалечил меня, ободрал мой великолепный белый хвостик. Пусть только посмеют твои детеныши на землю спускаться, я их не пощажу!» От злости, скалывая землю, орет в ответ Горностай. Так они и разошлись. Соболь стал жить на деревьях, цвет его шкуры стал коричневым. Горностай стал укрываться в норке, а кончик его хвоста почернел.